Далеко не кожному в нашу епоху властиво прожити таке довге життя, як Аїді Іванівні Секретарьовій. Жінка, якій вже 92 роки, пережила війну різні скорботи. Вона була очевидцем, як німецький ворог прийшов на нашу землю і як наші солдати героїчно, відчайдушно обороняли та звільняли лозову. 42-й рік нас освобождають. От якраз 42-му році, у февралі місяці були страшні бої. По всім тім уліцям по городу були бої. Аїда Іванівна народилася у Полтаві. За життєвими обставинами у дитинстві разом з батьками переїхала жити до Лозової. Тут пішла до 4 класу. Школа початкових класів тоді знаходилася на Авилівці на колишній вулиці Сталіна. У майбутньому обрала професію вчителя математики. Свої знання передавала багатьом поколінням, працюючи у загальноосвітній школі номер 8 Аїда Іванівна тривалий час викладала предмет математики у нашій школі. За цей час було дуже багато створено для нашого закладу. А саме за цей період завдяки зусиллям Аїди Іванівни було створено два музеї бойової слави та музей школи. Папа працював на транспорті железнодорожним дежурним по станції, а мама учительниця. 34 так, 30 был страшный гололед, и вагоны, тормоза не сработали, и вагоны потащили паровоз. И таким образом получилось крушение. Вагоны соскочили с тупика, но самое страшное, что там на, на, на одном из этих, как они называют, тормозовни, тамбуре, ехал человек, и тот человек погиб. Получилось, что как бы папа виноват в гибели этого человека. Папу с работы сняли, вот, и мы приехали сюда в Лозовую, тут жила его сестра на переулке Лермонтова. И таким образом мы оказались в лозобой несмотря на столь преклонный уже возраст, она сохраняет и ясность ума и понимание сложившейся ситуации, и она все помнит. И вот она даже сейчас, ну, она продолжает вести ту же самую работу, даже хоть не, хоть и не, непосредственно не в музее, но она узнает, она что-то слышит, она что-то передает, она, она пытается оставаться тем же. То есть вот это действительно пример для подражания. Аїда Іванівна згадує, яким було наше місто у роки її дитинства. Тодішні вулиці зараз вже не впізнати. Ідучи до школи, доводилося перепливати через бруд та болота у напівтемряві. А зараз сучасні дороги заасфальтовані, а вулиці освітлені. Як з моста з переходного спускається, з правої сторони посілок, а з лівої парк железнодорожний, а в железнодорожному парку був літній театр. Потому что это было, принадлежало железной дороге. Когда закончила я всем класса, началось строительство воинской части. А, а железная дорога была уже протянута, туда ветка была на Бретай. С Бретая там был, вот этот, воду подавали на транспорт для паровозов. Так что туда уже сообщение было. И вагоны привозились, груженные кирпичом привозились, тут недалеко оно было, вот, ну, там уже было найдено место, где это все будет. И мы ходили туда разгружать вагоны. А мы разгружали этот кирпич. Ну, по четыре кирпича на руку берешь и из вагона выносишь. Тут уже началась серьезная война. началась, И тогда туда стали привозить снаряды, мины стали привозить. И нас просили, и мы работали, так выполняли эту работу. Накручивали на гильзы накручивали головки снарядов, минов, а потом укладывали все это в ящики и уже потом все отправлялось на фронт. Известно, что она помогала в освобождении военнопленных из концлагеря, который находился на территории сегодняшней воинской части. Ей удавалось определить этих людей по, по семьям, значит, способствовать тому, чтобы эти люди потом переходили линию фронта или когда Лозовую уже несколько раз освобождали, они вливались в ряды советской армии. Аїда Іванівна своїми зусиллями створила при навчальному закладі дві кімнати шкільний музей та музей бойової слави. Вони стали гордістю та важливим пам'ятним місцем восьмої школи. Вона дуже сильна духом людина, адже не кожному вдалося зібрати таку велику кількість інформації. Мы Аиду Ивановну очень пушаемся, и завжди бормоз с ее приклад. Я работала с Аидой Ивановной с 1985 года, знаю ее как очень добрейшего человека, которая ну, очень скрупулезно работала над созданием и музея школы, и музея боевой славы. Она знала всех ветеранов войны Авиловских, советовала мне как классному руководителю, с кем можно встретиться, записать интересные эпизоды из военной жизни ветеранов. Она вела очень большую переписку с ветеранами, лазовчанами, которые жили в различных в других городах советского союза и собирала это по крупицам из газет значит узнавала писала в редакции и ей удавалось собрать очень большие хорошие материалы о лазовчанах ветеранах которые жили во всех уголках советского союза это было ну, частью ее души частью жизни она всю себя отдавала этому благородному делу потому что ну, сама она пережила войну, знала все невзгоды. Аида Ивановна с учнями своего класса створивала альбомы выпускников. Впервые я познакомилась с ней в 1987 году, будучи инспектором школ. Хотела посмотреть школьный музей боевой славы. Ну, особого что-то много слышала положительно о нем, но особого что-то от этого музея я не ожидала, потому что была немножечко избалована посещением государственных музеев крупных городов бывшего Советского Союза. Когда я пришла в школу, я была приятно удивлена тем, каков этот музей. На самодеятельный музей он мало был похож. Располагался в двух комнатах и вот, э, удивилась профессиональному подходу в оформлении документов, экспозиции этого музея. Удивилась тому, какая огромная поисковая работа проводилась Аиды Ивановны учителями и учащимися. Також в нашому музеї є книга відгуків випускників, які з'їжджалися з усіх куточків радянського союзу, і які неодноразово згадували Аїду Іванівну з найкращої з найкращої сторони. Дякували їй за її працю, за те, що вона зібрала дуже багато інформації, що вона нікого не забула. Ми тримаємо у руках незвичайну книгу. Вже минуло більше півстоліття з тих часів, коли стихли гармати Другої світової війни. Наш святий обов'язок шанувати та пам'ятати подвиги героїв, які полягли за батьківщину ціною власного життя. Світлу пам'ять полеглих захисників вітчизни увіковічує саме ця книга. За змістом та структурою це унікальне видання, яке включає в себе 17 об'ємних томів про загиблих саме в Харківській області. До 10-ї книги входять матеріали по Лозівському та Нововодолазькому районів. Основна частина поіменні списки полеглих захисників вітчизни. Це воїни, загиблі партизани, підпільники, померлі від ран та хвороб в госпіталі, зниклі безвісті та інші. Вчителька Аїда Іванівна разом із своїм класом займалися пошуковими роботами, як молодіжні загони та юні слідопити збирали дані по часточкам про тих, чиє життя забрала війна. Вони стали співавторами цієї книги та благородної справи. Ну, от цю книгу пам'яті ми вважаємо, що написали і ми. Наші діти писали книгу пам'яті, давали завдання для. пионеров для учащихся. И было такое течение, Тимуровская работа. Значит, каждый класс бра... ну, находил или по просьбе, или так товарища взрослого, старенького уже, инвалида, чтобы и помогли, или огород скопали, или воды принесли вот такую посильную работу сделать. Вот это у нас началась такая тимуровская работа в школах. Мы ж ходим по поселку, опрашиваем, где кто, записываем, создаем вот эту книгу. И вместе с тем мы следим, что где есть. Видим могила. Что это за могила? Никто не знает. Так, значит, началась вот такая вот работа, устанавливать, где есть безымянные могилки. И таким образом мы как бы вели учет тех, кто не вернулся с войны, кто погиб, кто... этот. А, а тут и предложили создать книгу памяти. И вот получается, что как бы наши дети... Писали в эту книгу пам'яті. Поименный алфавітний список містить основні біографічні відомості про тих, хто не повернувся із фронтів війни, в яких військових частинах вони служили і де поховані. Така інформація може допомогти людям у пошуках своїх загиблих родичів. Особенно поразило благо... благоговенное отношение благовідання отношения к своєї работе. К каждой строчке найденого документа. Меморіал слави. Одне із головних визначних місць. Де щороку, 9 травня, лозівчани та вся країна зі слізами на очах святкують День Перемоги. На гранітних плитах у підніжжя пам'ятника вирізблені імена загиблих за батьківщину. клопотання та добра справа Аїди Іванівне. І тоді два класи десятий а і 10 й десятий Б, Кравченко. И учитель по труду, и внеклассным организатором Валентина Владимировна занялись этим делом. И что сделали? Поставили. И трактор и деталь, завод ходили, просили сделать. И это значит, положили 15 плит. Уже не, не, не на могилку, а положили 15 плит нанесли туда фамилии, поставили стелу. Валентина Владимировна нарисовала солдата с автоматом. И вы бы видели, какие люди этого поселка, какие они были довольны и рады, что вот так подняли известие об этих людях. Это люди, ну такая может ну, ли, плеяда или такая группа людей, которые, которые уже сейчас ушли, которые сейчас уходят. Это те фанатики, для которых, в принципе, на первом месте стоял ли не деньги абсолютно, как сейчас стоит, а, а, дело, то дело, ради которого ты живешь. Сейчас бы их назвали какими-то, может быть, зомбированными людьми, которые, но, но они зомбированы на что? На добро, на, на память. Поскольку без памяти, если мы не будем помнить то, на чем базируемся, что нас ждет впереди. И поэтому вот этот такой человек, она, она с утра до вечера этим жила, она готовила людей, она невольно это все передавала так или иначе. И там первые места эти вымпелы, это не просто там они там пылятся, а, да, эти вырезки, а действительно, действительно это, это заслуга. Люди поважного віку, такі як Аїда Іванівна, уособлюють у собі живу пам'ять, життєвий досвід, історію, мудрість. І цей великий скарб ми, молоде покоління, повинні збирати, зберігати і передавати наступним поколінням.